Добрый день, друзья! Программа «Доктор рекомендует» возвращается на ваши экраны в новом сезоне. И в сегодняшнем выпуске мы поговорим о такой серьезной патологии, как синдром обструктивного апноэ во время сна. Храп во время сна – достаточно частое явление, характерное примерно для 60% мужчин и 40% женщин. Согласно общераспространенному мнению, храп – это неприятный, но вполне безопасный феномен. Однако мало кому известно, что храп может являться симптомом наиболее серьезного нарушения дыхания во время сна – синдрома обструктивного апноэ или остановки дыхания во сне. Апноэ является жизнеугрожающим заболеванием, ведет к развитию других патологий, которые уже могут стать причиной смерти. Что представляет собой этот синдром? Какие основные факторы риска и причины синдрома ночного апноэ? Что нужно сделать, если вы заметили у ваших близких эпизоды остановки дыхания во время сна? На наши вопросы ответит невролог медицинского центра СИНМ, врач высшей категории, доктор PhD Касьенова Асимгуль Сапаровна. Здравствуйте! Программа «Доктор рекомендует» у вас в гостях. Расскажите, пожалуйста, что такое синдром обструктивного апноэ и почему люди с этой болезнью могут умереть во время сна? Синдром обструктивного апноэ сна или болезнь остановок дыхания – достаточно распространенное заболевание, которое встречается в 60% у людей старше 65 лет, очень часто встречается в возрастной категории от 35 до 54 лет, встречается в детском возрасте и в 6-8% случаев вообще остается недиагностированным. Что же это за заболевание? Согласно общепринятым представлениям, синдром обструктивного апноэ сна – это по сути заболевание, которое сопровождается остановками дыхания во сне и сопровождается храпом. От чего у людей происходит остановка дыхания во время сна? У людей с определенными предпосылками, у которых либо узкие дыхательные пути, либо повышенная масса тела, у этих людей во время сна, когда идет расслабление вообще мышц, происходит остановка дыхания во сне, то есть происходит спадение верхних дыхательных путей, как правило, на вдохе, когда возникает отрицательное давление. Человек не дышит. В это время в крови накапливается углекислый газ и происходит активация дыхательного центра для того, чтобы мозг подбудить и чтобы мозг послал сигнал мышцам глотки, чтобы они снова вошли в тонус и человек начал дыхать. То есть практически человек с синдромом обструктивного апноэ сна, он не проходит всех стадий сна. То есть он во время сна проходит только первую, вторую стадию, то есть стадии поверхностного сна, но не достигает глубоких стадий сна. Как может человек узнать, что он страдает синдромом апноэ? Люди, которые страдают синдромом обструктивного апноэ сна, они в основном жалуются на храп. Остановки дыхания во сне, об этом им говорят окружающие их люди, которые с ними находятся ночью в одной комнате. Как правило, вот эти микропробуждения, остановки дыхания во сне, эти люди не помнят. Но на утро их беспокоит головная боль, раздражительность, тревожность, высокие цифры артериального давления. Снижение, эти люди отмечают, что у них снижено внимание, происходит снижение памяти. Они отмечают, что вообще у них снижена потенция, очень частые ночные мочеиспускания, то есть ночная аниктория, эти люди вынуждены по ночам несколько раз вставать и выходить в туалетную комнату. Какие методы диагностики помогают узнать человеку о том, что у него такое страшное заболевание? Наличие храпа – это показание для того, чтобы обратиться к врачу. Этим заболеванием занимаются врачи-сомнологи. Значит, в первую очередь это опрос больного, выяснение, как он спит, как он храпит, измерение артериального давления, измерение уровня насыщения крови кислородом. Необходимо будет пройти общий анализ крови, общие клинические, общие биохимические анализы для того, чтобы исключить заболевания, которые по симптоматике похожи на синдром обструктивного апноэ сна. Потому что проявление этого синдрома, по сути, дневные жалобы, они не специфичны. То есть головная боль, повышение артериального давления, эти симптомы могут быть и при других заболеваниях. Второе – это обязательно проведение лабораторных методов диагностики. Причем
Эти методы функциональной диагностики, они могут быть проведены в условиях медицинского центра, то есть в условиях лаборатории сна, и могут быть проведены на дому. В условиях медицинского центра может быть проведена полностью развернутая полисомнография, которая включает в себя запись электроэнцефалографии, то есть биоэлектрической активности головного мозга, электромиографии, электроокулограммы, которая включает в себя еще параметры оксигенации, насыщения крови, движения, то есть или рекурсии грудной клетки, брюшной стенки, устанавливаются датчики храпа. И развернутая полисомнография, она позволяет полностью отследить ночной сон человека. Можно провести диагностику синдрома обструктивного апноэ сна и в домашних условиях. Человеку выдается маленький такой микроаппарат. Конечно, с учетом того, что это происходит на дому, количество рассчитываемых параметров будет значительно меньше, но их называют, вот эти все рассчитываемые параметры относятся к респираторному мониторингу. В принципе, его достаточно для того, чтобы выставить диагноз обструктивного апноэ сна. Ваши рекомендации людям, у которых имеется синдром апноэ во время сна? Если у человека наблюдается легкая степень тяжести, в принципе, ему достаточно только изменения образа жизни. Это уменьшение веса, это необходимо прекратить курение, алкоголь. Оно дополнительно приводит к расслаблению мышц и к возникновению синдрома обструктивного апноэ сна. Конечно, при синдроме обструктивного апноэ сна средней и тяжелой степени тяжести необходимо проведение СИПАП-терапии. СИПАП-терапия вообще является одним из лучших методов лечения синдрома обструктивного апноэ сна, причем она позволяет снизить риск возникновения инсульта на 40%, артериальной гипертензии, инфаркта миокарда на 20%. Спасибо большое, что уделили нам свое время. Дорогие друзья, с вами была программа «Доктор рекомендует». Вы можете задавать свои вопросы на нашем сайте bestdoctor.kz, а также на страничках социальных сетей нашего проекта. Всего хорошего!